Была ведь и у меня сыночек в жизни любовь. Первая, она же и послед, последняя. Какие-то какие гниды по стене ползают. Или что это? Клопы? Звали ее Элеонора. Мы познакомились в таком месте. Ночной клуб. Я за дочкой Настенькой туда пошел. Дело молодое у нее засиделась она. Я пошел за ней. И тут меня закадрила вот эта Леонора. Лет 15 меня старшая, богатая. Такая женщина. Пахло от нее всегда так. Что-то не пойму. Чем? Недавно вот в трамвае я учуял, Тоже от одной так пахло. Вот. Ну, короче, за мной приезжал розовый кадиллак. Два раза в неделю. Шофер Геннадий звали. Сейчас вспомню его. Привозили туда на эту фазенду. Там фонтаны, сынок. Там эти ходят фазаны. Кормила меня на убой. Кальмарами, омарами. Потом затаскивала в постель и высасывала энергетически всего. Через месяц где-то про все это узнал ее муж. Ее выгнали с этой рублевки нахер и мне дали звездюлей.